Гранд Чироки с РТ приехал к нам с проблемой стука двигателя, можете послушать. Нашли причину стука. Вот изношен ролик на одном из гидрокомпенсаторов. Посмотрите, как он болтается. Для сравнения, как не должен болтаться. Также увидели, видите, какой износ еще одного ролика. Скорее всего, на распредвалу тоже есть повреждения. Сейчас будем разбирать и дальше увидим. С помощью эндоскопа смотрим, есть ли дефект на распредвале. Крутим сейчас коленвал и видим, вот есть износ кулачка распредвала. А вот для примера, как должно быть.